Если вы мечтаете о камине, но живете в квартире, то декоративный каминный портал – это отличное решение. Я вам расскажу, как я задекорировала свой, а вообще вариантов декора бесконечное множество. Это заготовка из МДФ, производство наших партнеров из Краснодара, мастерской Дарьи Швед. С помощью трафарета, косички и объемной структурной пасты я сделала объемный рисунок по внутреннему периметру нашего портала и украсила его еще декоративными элементами из ПВХ, приклеив их на клей момент монтажа жидкие гвозди. С помощью той же объемной пасты я создала по периметру всего портала фактуру, а верхнюю часть портала задекорировала с помощью красок и темных восков под имитацию темного дерева. Получилось довольно похоже. Затем с помощью кварцевого наполнителя я сделала эффект облупившейся старой поверхности. Ну и потом уже комбинируя несколько оттенков серой краски, добавляя зеленые оттенки для имитации плесени на камне, я уже создавала дальнейшую фактуру нашего портала. В конце я доработала темными восками. Здесь у меня немного воска шоколада и основная масса воска кофе, черного воска кофе. И получился вот такой каминный портал у нас в мастерской. Я очень его люблю. Он всегда обращает на себя внимание наших гостей.